Так, зараз проведу разборку радиометра. Показывай не взяли. Мы уже как бы типа почерм, побежали. Побежали? Окей. Так, заразу мадам. От його блоку живлення від розетки 220 вольт. Ось. Розбираємо. Якщо потрусити, там хитається. Якісь конденсатори, напевно ну, От, є шат. Кріпиться трьома гайками. Ось такими.

как, как они могли узнать? Э, я думаю, возможно это случайно. Возможно это пинг в э, iPhone. И мы сразу же iPhone положили... Э, э, там есть у нас были с собой фурниматы, чай, чай. Мы чай... Хайки, астекки... Ага, э, сухой э, пакет положили на iPhone. Золотой не вроде. Пиноз, я не знаю, честно. Покрытие сверху. В чем на планку брать так. нет смысла потому что это такой творог, который как бы ты его, так, вот. его все равно ага. uh -huh. э видно тут вот сбор... бумага где электрик вот. этот тент, э производства бирологии. это очень э вот. пару шарил бумаги бумаг, э -э и, и широкость клейка между ними лента тот раз, раз таки по картон раз, и потом плоская кость прозора пленка по потом шара раз картон вот тут и, и надписи ведь. вот надпись И, да, вот. mm -hmm. У нас так, получается, почему я упихнул, у него, него срезанные углы по материнку, получается получается типа две трапеции. И с ним э, легче в нашем случае. Было натянуть его в вровень с типа такая вот гирька получилась у нас. И внутри его натянули вровень с землей, мы накидали туда веток, э, какие-то листья. Типа, так, для изоляции, чтобы там, до корпуса и... не закоротило. Так, где что тут калатало? Ага, ця вот эта штука отломана. Вот, стенка. Это бакелит черный. Вот такая стенка была. Вот. С той стороны. Ну, это ни на что не впливает. Снизу заставлено также все, все диэлектричным папером. Всередині тут околативий. Розбираємо далі. Тут виходить дріт потужний, тут а, кембрик такий гумовий, щоб не перегиналося. Не перегнувся, провод не обломався. Тут міцно закріплений ще болтами. От іде плюс-мінус сюди входить 220 вольт. Так. Ось такий тут діодний мост. надписи. Мы дошли до той самой э, речки. Как лень, лень, лень. Вот и на выходе да, пишет 3 вольта, 8 вольт и 5 на вольт. И что? На вот 10 метров домик этот. Ну типа, ну 10-20 метров, вот он. И если мы не идем не тупо, не тупо, мы тупо в наглую прошли. Ну то есть, все, я, я, я себя уже, ну я уже похоронил. Все, мы, мы просто тупо идем на удачу. Наши снаряжение, наши навыки, навыки похода. С комментатором ты еще микро. Все, но сейчас работает только удача. Утром никого нет вообще. Мы тупо в массу ну, прошли эти домики. Мы дошли до той самой речки. И, ну, надо переходить. Плюс сверху, минус с той стороны. В цифра й прошли есть. Ну, что? Вот, раскручиваю отзыве, вот тут вот, латуни такие. Стойки болты, а, может и они, а не, они из бакелиту, с фанеры, обалдеть, ты видишь, с фанеры, нет, не, с гетинаксой кого-то, так, не сейчас их откручиваю, тогда разбираем, мы еще там в середине, вкладываем, откручиваю, Выпал в ногу через этот мостик и карабкаемся на Глобару. Э, вот этот второе, второй навигатор, который у нас был, он показывал зависимость. Да, это из сбо... Гитинакса. А перед нами тупо типа, молодой Зроблена лес. Такая, такая гайка. Лес, это типа просто кусарник, через который ты просто не можешь пройти мост, отказывается, горе... принимать то, что ты можешь пройти прямо. Ну, мы ползли, мы шли, мы перебирались через такие... Мы забрались где-то может быть на метров 50 по высоте. По длине где-то может быть там, километр. километров. И может быть излучены, упали, наверное, сидит, там кто-то тип сидит. А я смотрю, там кто-то тип сидит, у него наклейка, типа. Он упасет, типа, какой-то человек, который там наблюдает. Я думаю, что собой мы попали. Он поворачивает, за это смотрит. Смотрю, вот, и обратно, короче, смотрит. Он там смотрел, типа, я вылезу, типа, Эй, а вы, ты кто? Ты шо? Вот такой типа. Сейчас, привет. Вот, а ты такой же, как и мы. Чуть-чуть поговорили с ним, а он, оказывается, ночью проходил в год, короче, он весь мокрый, э, кроссовки сушил. мы там чуть-чуть с ним пообщались, и типа, такие, мы пойдем дальше, поползли дальше. Невероятно, невероятно. Так, тут трансформатор. Ясно. О, снизу еще есть надписи, как раз сейчас я, я сразу подумал, что это пограничник, потому что у него О, удобное место для того, чтобы э, смотреть обзор. Там прямо обзор все, всей местности. И плюс я увидел на клинике, но мне показалось, что на клинике, потому что мозг рисует все возможные э, преграды, которые только может быть. Э, ты до этого спрашивал, была ли Когда мы утром вышли с нашего лагеря, когда мы вот это натягивали тем, мы проходили тоже через там до второй так. может быть, метров. прикручены. И Мы ездили, приезжали аккуратненько, там, слушали, смотрели, не выходили люди. мы. Смотри, есть какие-то мои предположения. Мы увидели свежие, прям свежающие следы по э, погрозов и собак. И что я слышал собаку, она реально там была. И мы, ну, мы общались с э, панику, она говорит, да, действительно, были, были собаки. И теперь предположение. Возможно, они знали, где мы находимся. Они летали друг другом. Возможно, они не увидели наш лагерь. Э, Возможно, они не видели. Возможно, собаки знали, где мы в каком направлении возможно, они ждали, пока мы выйдем. Мы не знаем. То есть есть только предположение из того опыта, который у нас есть. возможно, они подошли максимально и подумали, типа, нет, мы не ходим по то идти, давай завтра типа. Может быть, они, они попали, что не что они вот тут же надпись Не поймали. Серьезно. Не хочу какую-то версию понимать, типа, правильно, почему и как вот, это произошло. Но вот э, по нашим наблюдениям есть как есть. Мы потом еще шутили, типа, что погонцы знали, где мы находимся, поднимали дрон, собаками приходили. Ну, типа, было падать идти, потому что там, да, там еще спуститься, э, там где мы были еще спуститься, подняться по этой реке. Ну, короче, там, да, там, конечно, ходить. Вот, mm -hmm. контакт, и, возможно, это Внутри его прикрепляет. Вот вот, так, раскручиваем. Вот, ну, вообще, смотри, факторы везения на первом месте. Все остальное, твоя подготовка, твой опыт, оно тупо все на втором месте. На втором, втором, третьем месте. По поводу ребят, которые не вышли, мы ж не знаем, кто, кто умер, погиб, При каких обстоятельствах? Мы ж не знаем. Ну, я имею в виду мы, которые надо э, вопросы не интересуются. Это как принцип э, ошибка выжившего. То есть мы не знаем при каких слоях ребята в ней выходили. Или, э, или по воде. Поэтому... А -а -а. Это наша история. Ага, вивити. тут припаяно ну все, тут не треба резажимати. Так пачки люди него выходят. У нас... Что ты понимал? В комнате где Мы сидели. Там было еще два человека, но до этого была пачка людей, человек 20, наверное, есть, Они не Вот такие клемники, Злотуни. Очень много. И по концам угу. типа, пошло. Причем нас э, типа шмотлали, там, типа, они ну, Вот колата вот. И, было, нет, видно было, что у них уже да, как-то типа шмотлали. И Дві обмотки. Одна от більша від 220 вольт, це меншого розміру. Виходить три виводи, але не використовується цей середній. Використовується тільки два крайні. А, Просто мені було забрав, а гарюху не оставив, по тому ріблювані ми купили балон і аталію кушать. все разобрал. Всем пока. Это блок оживления 220 вольт. Вид. Да, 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 да. Мы были в хостеле. Дело в том, что э, там не было кухни.